Друзья, это Глитчи канала. Сегодня мы будем отрывать куркумин. У этой колбе уже есть ванилин, бороксид, ацетилоцетон, расчиненные в димитилофромамиде. Реакционную сумеш мы можем видеть, как в реакционной сумеши есть осад, это бороксид. Реакционную сумеш будем нагревать на бани э, с перемешиванием до 80 градусов Цельсия. После того, как наш оксид бора расчинится, дадим катализатор моноэтаноламин, который у нас расчинен в э, 4 мл диметилфромамиду. Змешиваем наш реактивный сумиш. Так. Оксид бора расчинился и додадим наш катализатор. Уберем звонок на холодильник, он ну, все, сейчас не потребен. Антизазатора резкого добавлять по краплям. И можем бачить, как меняется колюк на нашей рисине сумиши. чуть чуть выше. Вертаем белорудный холодильник и реакционную сумеш будем нагревать протягом 80 хвилин при 80 градусах Цельсия. Колер нашей сумиши уже стал Темный и мает червонный, червоно-помиранчивый оттенок. продолжаем. 80 хвилин спустя э, мы отрымали нашу рептильную фумиш, теперь додадим ее до расчину горячего от солой кислоты 5% расчину от соловой кислоты выпадает осад куркумину. Расчин нагреваем, либо трохи нагреть. Колер у нас желто-померанчевый. И после охлаждения нашего расчину у нас выпадет осад, э, куркумин, которые требуют рефильтровать, промыть водой и перекристаллизовать с, с спирту. Э, первый объем при перекристаллизации у нас не выпал осад, точнее выпал, он выпал, но был очень мелкий, поэтому додали Растворим кислоты и нагреваем до 90-95 градусов Цельсия. Нашу с потем будем ухуджать и выделим наш куркумин, хотя он, если Можете его побачить, он уже выпадает. Таким циклом вычти. Как поймать его. Вот хладненько, да?